Здравствуйте, с вами я, Артем Михайлов. Сейчас покажу сначала один трюк. Научился пипец. Сейчас вот завыдите, ладно. Сам так скейт и обучении. И когда едешь на скейте, вот так берешь, а... хват, хват. О, первый раз получилось, конечно, я в шоке. Ладно. Двери закрой. Двери. И окна. Просто тебе плохо не видны окна. Так окна нахуй Все расскажем. Бабушки, биля, лавочек. Пиздать пиздец. Села, знаешь, все знаешь, я катался на скейте и упал. Это ж пиздец, я, блядь, так жить нахуй. И она, она сейчас сука, пиздит. За кого она нахуй голосует? Тесличку выбирали. В пизду тесличку. И на дороге, блядь, дали вот тут а миллион. А она, блядь, песком засыпала. Пошла нахуй. Дальше. Бабушки в магазине. Пиздят тоже страшнее. Сидят, особенно, когда они пиздят. Ты хочешь что-то попросить, купить, а они... А ты вообще взял? О, а что ты не купила? Я сейчас попробую, пиздец. Пошла ты нахуй, я бы сказал, мужчина, ёба, О! А Калатики прыгают. Калачики бегут. Так. Фунтик здесь. Фунтик? Да. Фунтик, это ж пиздец. Ты, блядь, дикобраз. и траву, блядь, что хочешь, жары, нахуй. Вин, блядь, пересос, ёба. И в хате, блядь, так... Пиздец, убирай, нахуй. <писывайтесь на мой канал> не пузде, хосэ, хосэ, хосэ так. По что вам еще не казал. А, бабушки-стащи, блядь, начало. Если деды поездят, то, то вообще... У меня, блядь, сусидиях там. Пускай нахуй. Садить, блядь, и днем, и ночью, блядь. Ежедневно, нахуй. Я вам видео сниму, как вин блядь, ночью нахуй. Вообще пиздец. А теперь фокус. На меня. Шо, пиздец, не ожидал. Да, не заметил я, естественно. Да, я вообще распакаю фильм. Дедана. Нет, нет, нет. Вот так. Вот так. Так, рассказать, давай мини, питание, питание. Ну. Чья у вас девчина? Девчина, да, блядь, булай-то, сука, шувала, казалось. Что я... вы хотите? Че Карин? довго не протягнули. Ну, що виходить? В лагері мутили, все було шикарно. Помогла ну, виходить, коротше, мутила зразу я в шуті, ми такі очі були 5 копійок. І що виходить? Коли ми приїхали по домам, то коротше перестала писати, перестала дзвонити і послав нахуй. Все, питання отвічено. Да, далі. Далі далі. Хватит кульок живать далі. <ріхи> Давай по тексту. какому тексту, Артем? Да ну, блядь, молчите камера, тихо, блядь. Так. О, футболисты, рассказать. Пиздец. Магазин закрылся. У нас, короче, магазин, коли закрывается, блядь, всегда так хлоп, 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 блядь. Да! У нас же, блядь, дети. евровидение, все не проводятся, что вы думали. Так, шоу, давай. Подожди, ти також так, говориш, що в нас таке хуйове село. Ні дорог у нас нема, нічого. Що тесочка там погана, а тут а ти кажеш що у нас вже євровіки є, є тут. Ти тихо, не древ. Колись буде. Колись буде, так. Да. Це головне слово. Колись вертівки не було. Ну стало, стало. Все. Так, ти давай мені ось, по теплі питання. Любиш помідори? Нахуй, блядь, хуже питання в житті нахуй не бачки які помідори. Закриті блядь, я помідором поєбану. То перець і гурки. Урок тобі в нос, які перець і гурки, ти мені не даєш щось інтересне, щоб, щоб я ох. Розкажи про Діта, який є. Я... Розкажи про Дениса, як його бутилка дзьопала. Денис, пиздец, короче, я его, блядь, по почула, нахуй, как и, блядь, а ты хуй его и какая хуйня, Денис, я на стола я так разбираю, блядь, и кидают, берут, блядь, вот так, вот так, берут, и так, пиздец, разорвало, и не еще так вот, говорю, чик, чик, да не скай, вот ты не а ты что же делать, все, вот, пускай тебе, так, с бутылкой встать, вот так, вот так, бегай, вот так, двери короче. И ворачи. что, не может вытягнуть? Вот тянет, вот так тянет, тянет и не вытягивается. Что делать? Денис стоял вот так. Берут бутылку. Я потянул, и бля, до Киева чуть нахуй не почули. Кричи, пиздец. Да. Расскажи, как Денис за одной сигаретой ел кобыляще говно? Кобыляще говно, ну... Это ты не знаешь твоей истории? Конечно, знаю. Ну, рассказывай. Ну что? Был такой хлопчик Денис. Любил он курить. И пиздец, я хотел курить, даже на московскую решил ходить, но на московский ничего ему не светило, он еще малый. Но я в его брат Дима. Дима, блядь, ему дал хуя пососать. Где не скажешь сигарету, то и дай ему сигарету. А что дальше? А дальше я не многие бутылку ебал, что они такие не робили. Сигареты. Катьку целовал. Катьку, Катьку. Порочиху. блядь. И не целовал, Пород, Так, давай, так, целовал. Расскажи за Юльку нашу. Юлька, не, Юлька поза кадром ебал, Мне, блядь, маты, блядь, с процентов просила нам снять нахуй, конечно. на колени не так стоит. Артём, Котыч, ты сейчас ремендицы богато. Я кажу, ладно, ладно, добавлю еще пятерку, ну Артём. Ну, опасно, тетка, хорошая. да. А Федя ты вообще? А Юра? Юра плод лица Юра. Юра, короче. Юра шо? Юра опасный пай. Юра ж у нас кто? Не кто? Кто, блядь, при? Менты. Хуй их,